Можно самим делать, но ты не разбираюсь. Можно были на отработке. Здесь? И вот Нет. этот второй его... Сегодня, 10 июня 2014 года, на оперативный пульт оперативно-координационного центра поступило сообщение о возгорании в комнате на четвертом этаже в общежитии, пятиэтажном общежитии по адресу улица Академика Заболотного, 13. По прибытию подразделения было установлено, что горит комната открытым пламенем на площади 10 метров квадратных, горело домашнее имущество, мебель. Сложность тушения пожара заключалась в том, что общежитие коридорного типа, а один из эвакуационных выходов был загроможден. На первом этаже заложен кирпичной кладкой. На каждом из этажей был заложен горючим мусором. Для тушения пожара было задействовано две единицы основной, одна единица специальной пожарной техники. Также пожарно-спасательные Подразделения работали в аппаратах защиты органов дыхания и зрения. В кратчайшие сроки пожар был ликвидирован. Во время тушения пожара никто не пострадал. Жертв также нет. Старший помощник начальника дежурной смены по вопросам оперативного реагирования оперативно-координационного центра, главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям Украины в Одесской области подполковник службы гражданской защиты Критский Александр Иванович.